смысла нет. Да. У меня еще вопрос по поводу уборки подъездов. 5 раз в год. Это вообще ноль. Это вообще Как ничего. А вот так, мытье полов 5 раз в год. Ну, давайте Это так. конкретно У издевательство. нас, давайте, цель вот, вообще данного собрания, вообще тема данного собрания, это создание нового муниципального ударного предприятия, понимаете, которое будет заниматься с нуля. По тем же руководствам. Владимирович, не перебивайте, пожалуйста. Александр Владимирович является опытным руководителем в этой области, да, уже немало шишек набил. Ну да. Давно руководителем вот, домоуправления? Сколько? Полгода примерно. С 2004 года здесь работаю в ЖКХ. ЖКХ работает. И он, смотрите, принял. И он перенял, даже не то, что он принял, домоуправление с долгами, с колоссальными, и пытался вывести этот корабль, грубо говоря, со дна, которые загнали туда. Знаете, вы, наверное, понимаете, Это что, понятно, да? да. Понимаете, то есть он пытался вытащить этот корабль, а капитан-то уплыл, бросил корабль, и его нет. Капитан это администрация. Капитан. Да, Что, да, администрация бросила? Как? Учредитель это администрация. Чем вы? Финансовая. Для нашей компании нет. Нет, не ваша. Вот директора дома управления, или там, какая будет зарплата? Согласно межотраслевого тарифного соглашения. А вы не знаете, какая у вас зарплата, что ли? Но у нас она себе изменилась Сколько с в рублях? 2017 года. 30, 40, 50, 100, 200 тысяч. Вы же сказали, что вы финансово прозрачные. Скажите свою зарплату. Сколько вы получаете? Так вы тогда не говорите о финансовой. Нет. Можете спросить. Я к чему? Мне очень понравилось, вижу, что сидит небогатый человек, дурачки у него бездушные. Значит, пусть работает. Знаете, я считаю, что вот если бы успешный человек сидел с крутыми, значит, он умеет Ну зарабатывать деньги. это ладно, это просто Ну, шутки. Вот мы заработаем. не зарабатывает для себя. В чем разница, понимаете? Мог Он работать будет для понимать людей. очередной раз банкрот. Знаете, в чем разница? Что есть банкрот? Это не он его банкротил. Он пытался Я не вытащить. конкретно про него говорю. А я говорю конкретно про него. А руководителя кто назначает? Руководителя кто назначает? Кто назначил Башкирова, которая виновата? Администрации будет вот новой Непосредственно. организации финансовая. Новая администрация и новая... У них тоже какие-то, а как вот выпадающие доходы должны идти? Это по коммунальным Мы к финансово-хозяйственной деятельности не относимся. Они сами. Единственное, что мы можем, вы пришли к нам, допустим, в администрацию, если не можете до них достучаться, да? Пришли к нам, сказать, так, у нас почему-то подъездов грязно. Мы позвонили, Александр Владимирович, грязно подъезды. На таком, Еще раз скажите. Уже стучится. Скажите, грязно подъезды. Уже сейчас. Уже Прямо сейчас. Сейчас это не пройдем. шутки. Я услышал. Он вас услышал. Сейчас пройду, посмотрите. Ну и ладно, много говорим, еще вопрос все-таки. Вот если вдруг вас изберут, вот этот двор, я понял, да? Вас Конечно, конечно. в конце концов, Всё, до подъезд, свидания. когда сможете отремонтировать? Ну, у нас в жилищные услуги ремонта подъездов нет. Давайте так, этот момент, вот каждый дом приходит, и каждый дом буквально спрашивает такое. Вот этот момент мы разработаем обязательно. В каком плане? Там просто должна быть Мы это внести, как бы ремонт разово подъездов. сделать, либо в Как это платеж. было раньше сделано в ПЖ-1. Жилищные услуги должны быть. Да, либо платежку внесем, чтобы Платеж. сделать. Как вот раньше Потому был что первый всё равно пожарек, если вы были при первом пожаре, когда он начал работать, 2004 года. И там было платежки ремонт подъездов. И мы вот буквально пожарек полностью весь городок, ремонт подъездов, когда все сделал. Когда первый пожарек, я работал там главный инженер. Хорошо, вы сейчас несете строку, будете денежки высчитывать. Это будет что тоже так же, как, допустим, капитальный ремонт, ну ладно, крышу сделали. На сколько лет это опять же растянется, это опять новая организация, вы опять ничего никуда. И, ну вы же тут, сами, как вы давно живете, в таком состоянии все подъезды, вы в курсе. Это у всех больная тема. У всех буквально. Вот мне бы хотелось услышать, и может быть даже акцентировать вот этот вопрос по подъездам, не только по миру 8.
Понимаете? Вообще. Вот чтобы сделать ремонт подъезда, должна быть на это сделана смета, где будет указано, что это будет ремонт этого подъезда по этому дому, это будет стоить столько. И мы должны выйти к вам с этим предложением, если вы согласитесь На обсуждение. на обсуждение. То есть вы скажете, да, мы готовы вот оплатить, чтобы вы сделали нам ремонт Это этого будет подъезда. полностью обсуждаться. А Прям так вот по там, пунктам. что Покрасить. уютный двор вам грубо предложил, говоря, ну, не знаю, как они на эти деньги могут сделать ремонт Без подъезда. уютного двора мы пока говорим с Да, вами. ну, если грубо говоря, покрасить краской такой-то, она стоит столько, ты скажешь, нет, давайте дешевле краску купим. Это все Все, понятно. внесли изменения. Дальше. Что сделаем? Период поменять. Оставим железные или будем делать деревянные? Деревянные покрасим или в лак. Вот, грубо говоря, вот так. То есть вы прекрасно понимаете, что человек владеет ситуацией, то есть он умеет управлять, что мы как бы, ну, понимаем вообще всю эту проблему. Поэтому Так если владеет ситуацией, вот вам человек говорит, что 5 раз в год моют подъезды, почему человек не соблюдает постановление правительства Российской Федерации, согласно которому мытье подъездов должно обеспечиваться 1 раз в неделю, мытье подъездов должно подметание подъездов 1 раз в неделю, и дайте я продолжу, и согласно того же постановления правительства Российской Федерации, 1 раз в 5 лет должен быть произведен ремонт подъездов. Почему вы не предусмотрели эту строчку в своем тарифе? Как вы собираетесь исполнять постановление правительства Российской Федерации? По периодичности все принимается, все зависит от жителей, от собственников дома. То есть они скажут, как они Есть будут постановление убирать. правительства Российской Федерации, которое вы должны Да. соблюдать. Каждый день мыть подъезды. Да, не бог, мы будем каждый день мыть подъезды. Скажут они 3 раза в неделю мыть, будут 3 раза в неделю мыть. Все, это жители. Вот они вам сейчас собственники. говорят, они вам сейчас заявили сейчас, что они Никто не сейчас... знает, кто решил за жителей 5 раз в год мыть подъезды. Кому это так брякнуло в голову? Это вообще, я не знаю, Это на чего. собрании принимают. Так же самое Какого? на Я с кем не разговаривал, никто не знает. Какое собрание? Или вот так же, как вот мы Да, двое 2 пришли, человека это пришло. собрание собрании. считается. Это не собрание. А потом заочно решили. Собрание не состоявшее. Дискуссия. Вы вот в данное время на собрании не состоялось. Вы сейчас как частное лицо. отправите вот Нет, эту бумажку. Я кандидату, снимаю как должностное там лицо вас сейчас. тоже в ней Вы должностное не лицо, указано. вы сейчас работаете, правильно? Мытье, ремонты, не указано, да? Люди что, ну многие пенсионеры, там, ладно, еще будут маленько соображать. В личном случае здесь все указано, сколько и чего и раз периодичность. Если вы не согласны, значит не согласны. Так вам сейчас заявляют, что у нас не моют подъезды. Давайте организуйте людям пока. Я Вот тоже у вас заявляю, что у нас февраль- нет подъезда. февраль месяц, Тоже февраль- Ни разу не видел. у нас есть подписи от жителей. Ни разу не видел. Живем, Подписи от жителей есть, что они подтверждают наличие технички в каждом подъезде. У нас есть специальные такие графики листов, когда уборщица ходит и собирает подписи с подъездов. Что я здесь была, смотрите, я мою вам полы, я подметаю полы. Поэтому вот организуйте на февраль месяц, пожалуйста, людям, согласно постановлению правительства, хотя бы 2 раза уборку подъездов. 2 раза в неделю. Вот организуйте, Это соблюдайте выйдет на постановление. собрание, правильно? по первый этаж, Первый, второй. первый, второй, Что первый, возможно, второй? и убирает. Но я что-то сильно не замечаю. Но как убирает? Как убирает? Подметут и все. Можно вас спросить? У вас в том подъезде, в котором вы проживаете, у вас Второй подъезд. дверь стоит, Да. Стоит. и посторонних у вас там никого не бывает. Ну, Ну практически. как я скажу, что не бывает посторонних, Редко. если живут семьи неблагополучные, Ребятишки Запускает. бросают все. и курят в подъезде на второй площадке. Все это присутствует. Вот Всё вам там вопрос. указано. Всё, значит, я это предлагаю закончить. В общем, в нашем Да, тарифе Потому ремонт что подъездов собрание заложен. признано Вы несостоятельным. возьмите, пожалуйста, Нет, договор управления у уютного Вы- двора